Всем привет! Меня зовут Ника, и вы попали на мою кухню. И сегодня я пробую готовить кекс в микроволновке из ТикТока. Смотрим рецептик. Смотрите, какой пышный кекс можно приготовить всего за 3 минуты в микроволновой печи. Нам понадобится 3 столовые ложки сахара, 1 столовая ложка ванилина, 1 яйцо, 4 столовые ложки молока, 3 столовые ложки растительного масла, 4 столовые ложки муки. Так, что я буду использовать? Я буду использовать муку. Она везде и всегда присутствует. Дальше сахар. У меня тростниковый. Думаю, буду с ним готовить. Масло подсолнечное. И гашеная сода. Это простая сода и уксус. Гашеная сода. И ванильный сахар. Ну, вообще нужен ванилин, но у меня нет ванилина, поэтому я взяла ванильный сахар. Так, и яйцо с молоком. Чуть не разбила, называется. Все, готово начинать. Я готова кушать. Ладно. Итак, мы начинаем. Берем мы сахар. Тихонько положим. Берем мы 3 столовые ложки. Так, дальше добавляем ванильный сахар. Там должна быть по 2 столовые ложка, но здесь примерно столовая ложка. Так. Разбиваем одно яйцо. И перемешиваем. Вот что получилось. Это я всего смешала сахар, ванильный сахар и яйцо. Так, следующее у нас молоко. Открываем. 4 ложки нужно. Дальше добавляем масло. Так, 3 ложки. Так, лучше бы взять салфеточку и положить. Еще беленький мой стол запачкаем, потом капец же не будет. Так. Здесь ложка есть, поэтому, так сказать, мучной ложкой мы добавляем 4 ложечки. Вообще, конечно, хорошо через сито его сыпать, но мы не ищем легких путей. Сколько это? 3? Мешанкаем. Главное не пролить эту смесь нашу, чтобы потом не было капута мне. И осталось добавить соду с уксусом. Для этого нам нужна чайная ложка. Так, ну и для начала откроем уксус.
сюрприз бы его. Воняет жутко. Химические опыты в студию. В общем, я уже перемешала, и вот что получилось. Там было сказано, как на оладушки тесто, ну, примерно как на оладушки. Вкусно, можно даже сейчас есть сырым и не готовить. В общем, я взяла кружку, у меня не было такой, ну, подходящей формы, как видео, поэтому мы в ней будем готовить. Выливаем. Главное, сейчас не пролить мимо. Пока что идет все нормально. В общем, я ставлю кружку в микроволновку и увидимся через 3 минуты. Вот что получилось. Вот что-то пошло не так, и у нас кекс чуть в микроволновке не лопнул из-за этого. Ну, в принципе, он готов. Так. Ну что, так для быстрого вкусненького очень даже. Ну что ж, если вам понравилось мое это видео, то не забывайте поставить пальчик вверх. И я надеюсь, что мы дальше с вами продолжим экспериментировать вот с такими вот рецептами, что из этого получится. Я думаю, что я буду почаще такое снимать, если вам это понравится. Ну и не забывайте подписываться на мой канал, а я вас всех люблю. Всем пока-пока! Как это теперь вытащить? У меня вопрос. Я даже не знаю. Да, Пизанская башня просто класс.